Всем привет, с вами Артем ТВ, и сегодня я покажу вам, как сделать 2 стола и камин. Начнем. Для изготовления 2 столов нам понадобится, извините, пожалуйста, нам понадобится липкий поршень, красный камень, потом ковер, желательно черный, и забор. Копаем, ну, у меня будет 6 на 2. Стол первый. Вот у меня 6 на 2. Так. Так. Вот, ставим сюда красный камень. И если вы хотите, чтобы стол был на уровне груди в Майнкрафте, то лучше копать 2 блока вниз. И ставим... Ой, извините, пожалуйста. Правильно поставил. И ставим... Ой, что-то... Что это? А, да, все правильно. Так, так. Так, так. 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 Так, так, так. Ой, извините. Так. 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 Первый стол готов. Смотрите и наслаждайтесь. Ну, это, как я думаю, этот стол, наверное, пригодится, к примеру, ну, кто любит строить офисы. Это будет очень полезно. Второй стол у меня будет 2 на 5. Вот, ставим стол. Так. Берем ковер. Так, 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 так. Вот стол под номером 2. Но я думаю, этот стол тоже как бы для офисов и для дома. Теперь приступим к изготовлению камина. Нам понадобится кирпич, потом огниво и, конечно же, наш несгораемый. Так, что же несгораемый? Камень нижнего мира. Есть. Ну, камин как у нас будет. Ну, что, где гореть будет у нас в камине 4 блока. И приступим к изготовлению камина. Так, так. Так, так. Простите за лаги. Он у меня маленько подлагивает. Так. И кто любит, чтобы было как бы не просто по блокам, вот как некоторые делают. Заходил на карту, а там не ступеньки, а просто вот так. Ну, можно посмотреть, к примеру, сейчас. Подождите. Так, так, так. Блин, ну что он залагал? Ой, извините, пожалуйста. Кому не нравится мой лаг, пишите в комментах. Так. А, обязательно нужно сделать трубу. Труба у нас будет примерно вот тут, и давайте. Так, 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 так. Вот, извините. Так, так, так. Ну, хотя можно вот так сделать. Я всегда предпочитаю, чтобы красиво было.
Ну вот это наша труба. Правда, там должна была стенка быть. Просто времени не было построить стенку. Отсюда. Так, берем еще кирпичные ступеньки. Так, так, так. И вот камин готов. Подождем. Так, так, так. Камин готов. Можно наслаждаться. С вами был Артем ТВ. Надеюсь, вам мое видео понравилось. Если не понравилось, пишите в комментах. Всем пока!